помню, когда, с чего я начал участвовать в той иной благотворительности, это когда со мной связался Юрий Касьянов, известный такой украинский Украине благотворитель. Он был на горе Карачун в апреле месяце под Славянском. Это открытая местность, где простреливаемая, туда невозможно было подвести воду. Там в то же время находились наши артиллеристы, солдаты. И он кинул клич сделать там вышку, которая пробурит скважину, и будет вода. Это стоило, по-моему, 50 или 60 тысяч гривен. Вот. Он обратился ко мне, я дал там, по-моему, тысячу-полторы своих гривен и обратился к друзьям, бизнесменам, которые там профинансировали значительную часть этой суммы. И ребята на возгоре Харачун потом три месяца еще стояли, имели собственную воду и чьи-то жизни были сбережены, потому что не пришлось ехать под огнем. Почему у нас вообще возникло волонтерство? Потому что государство в том виде, которое существует у нас, оно не выполняет своих обязанностей ни в сфере медицины, ни в сфере социальной защиты, ни в сфере вооруженных сил. И более, как, насколько оно не выполняет эти свои необходимые действия в сфере защиты, мы все увидели после того, что страну взорвали фактически изнутри, аннексировали Крым и так далее. С другой стороны, действительно, наша Украина всегда она уникальная. Я вот пример привожу. У нас есть коалиция Верховной Радио. И каждый раз включаю телевизор депутаты из коалиции критикуют правительство. Ну, в Европе такое невозможно. Там, если ты в коалиции, ты впрягся в один упряжку и, так сказать, идешь вперед. А потом голосование за закон, который вносит кабинет министров, коалиция не голосует, значит идет распад правительства, новые выборы, все остальное. У нас не так. У нас все критикуют правительство, и никто не за что пытается нести ответственность. Это нормально. То же самое с волонтерством. Все хотят заниматься волонтерством, все хотят собирать деньги. Ну вот отчитываться за... По, ну, практически отчетов я не видел как таковых. Почему? Потому что, во-первых, отчет это нудно, отчет это сложно. Потом думаешь, а вот напишу я, что я собрал деньги, там, 10 тысяч гривен там, купить м -м, трусы, а купил майки. Потом мне скажут, а я, -я, я, типа, ты же на трусы собирал, а купил майки. Значит, но, ну, тем не менее, я знаю, как надо. Я думаю, что вы знаете, как надо. Есть европейский и американский опыт. Не надо изобретать велосипед. В 2008 году я был на стажировке в городе Омаха, штат Небраска, в благотворительном фонде. Фонд работал следующим образом. Есть счет, есть офис, значит, 14 сотрудников фонда. Значит, как вы работаете? У нас члены – это юридические лица, физические лица, каждый, кто хочет что-то сделать в хорошем городе, приходит к нам. На самом деле людям самостоятельно сложно проконтролировать, куда потратить деньги, как это все реализовать. И у нас менеджмент фонда занимается тем, что организовывают растрату денег благотворителей. Благотворитель приходит и говорит, я хочу, чтобы трое мальчиков афроамериканцев в возрасте 16-12 лет получали стипендию, самых лучших. Мы берем эти деньги, говорим, сколько нужно, считаем, и обеспечиваем потом транзакции. Или вот, говорит, пришел человек, говорит, я был в Чикаго в аэропорту, там Wi-Fi есть бесплатно, у нас в аэропорту махи нету. Мы узнаем, сколько это стоит денег. Оказалось, 10 тысяч долларов, оборудовать аэропорт бесплатным Wi-Fi этому человеку говорим, 10 тысяч долларов, он дает деньги, мы организовываем вместе с аэропортом этот Wi-Fi. Да? Ну, когда нам назвали э, цифры работы этого фонда, это город Омаха, 58 по размерам США, 500 тысяч жителей маленький. Он славится тем, что там живет один из богатейших людей мира, Уоррен Баффет. Представьте себе, если бы у нас в городе Лозовая или в городе какой-нибудь Курахова жил Уоррен Баффет, да, 6 7 ну, наверное, невозможно, сидели в Киеве, так, Донецка, нет. Значит, и э, Параметры работы фонда, я запомнил до сих пор, у меня память хорошая, на счетах фонда 550 миллионов долларов, в год примерно 55-60 миллионов долларов. Это один маленький американский город. До кризиса, я помню цифра, что в Америке около 100 миллиардов долларов тратилось на благотворительность. У нас же благотворительность была, как правило, или политическая, то есть человек хотел куда-то избраться, создавал избирательный фонд и начинал, значит, лить слезы, как он всех любит, ценит, уважает. На следующий день после победы или не победы на выбор этот фонд закрывался и ушел, никого нет дома. Да. Такая была работа. Значит. Поэтому, конечно, идти надо по пути правильному, цивилизованному. Я в июне прошлого года объявил, что мы с Юрием Бутусовым создадим фонд, поддержки защиты национальной безопасности Украины. Мы его создали, мы его зарегистрировали. Это через счета прошло около миллиона гривен. И все это можно посмотреть, потому что все деньги были зачислены на счет и сняты с счета. Но опять-таки не у всех может быть получиться, не у всех есть такие возможности найти юриста, кстати, волонтера, найти финансиста-волонтера, на мы ничего не платили. Просто эти люди сказали: хорошо, мы вам поможем. Значит, э, что касается ситуации с урегулированием вообще в целом благотворительности, которая вызывает много возмущений в обществе, что ходят люди по улицам, значит, собирают деньги и так далее, и так далее. Другого пути, кроме как законодательно урегулировать вопрос, нету. На сегодняшний день лицо, которое ходит с котомкой по улицам и просит деньги, оно не наказуемо никак и ни за что. Значит, мошенничеством считаться это не может, потому что когда вы передаете ему деньги, вы это делаете добровольно, и вы ничего не требуете от него взамен. Статья 190 Уголовного кодекса мошенничества подразумевает, что вы кому-то даете деньги, желая получить какой-то результат, заранее понятный, конечный, и, так сказать, вас заранее обманывают и так далее, и так далее. Вообще она очень непростая наказание. Поэтому эти действия не попадают под уголовный кодекс. Значит, просто вводить статью уголовного кодекса наказания, не объясняя, как правильно нужно делать, тоже нельзя. Значит, мой помощник, вот здесь присутствует, Денис, значит, из города Хмельницкого. Я думаю, сегодня ему надо дать слово, он выступит, расскажет. Прошу, поднимите, пожалуйста, что вас видели. Вот. Мы с ним вместе отрабатываем процедуру, как можно сделать законопроект, который бы сделал так, что и овцы сытые, и волки целые. Или нет, наоборот. Все. Значит, Идем дальше. Вариантов, кроме того, чтобы в этом законе было предусмотрено, что каждый, кто выходит на улицу, просить деньги, должен эти деньги сдавать в банк. Других вариантов нет. Вариант примерно такой: ты хочешь собирать деньги, допустим, на помощь больному ребенку? Заходи на сайт, определенный, зарегистрируйся, скажи: я Иванов Иван Иванович хочу собирать деньги для моего сына Петра Петровича Иванова. Значит, потому что он болен раком зарегистрировался, регистрация может быть в заявительном порядке, то есть отказать нельзя. Дальше ты имеешь право на сбор денег с обязательным отчетом, опять-таки, на данном сайте в интернете. Ты имеешь возможность взять котомку денег или там коробочку установленной формы, установленного образца, который будет так-то, так-то закрываться, определенный документ, который тебе может выдаваться государством через электронное урядование, даже тебе может не выходить из дома. И ты должен собирать эти деньги, инкассировать их в банк на счет. После чего это будет указано, что это счет благотворительного налогов не облагается, но тогда это будет контролировано. Других вариантов, как мы не ломали голову, не существует. Любой сбор наличных денег подразумевает то, что их можно скрыть. Ну, могу вам сказать, что в нашей экономике в целом примерно одна вторая экономики находится в тени, то есть из ней не платятся налоги и так далее. Но надо же начинать, давайте начинать с себя, поскольку волонтеры, как правило, это самые лучшие люди страны, как правило, самое законопослушные. Значит, давайте принимать после общественных обсуждений разумный закон, вызначать ответственность за несоблюдение административного уголовного и идти вперед. Готовы ответить на вопросы, если есть. Спасибо.